Доброго времени суток, подписчики и гости моего канала. Всех вас приветствую. И сейчас у меня такой расклад. Стучит, гремит, на пороге стоит. Давайте посмотрим, что будет в далеком будущем, не совсем далеком, и что будет вот буквально вот-вот на днях. Советую загадывать не больше, чем месяц-полтора, ну до 2 месяцев. А там смотрите сами. Потому что расклады все равно такие часто у нас происходят. Стучит, гремит, на пороге стоит. Что вас ждет в ближайшем будущем и немножечко дальше. Можете до полгода загадывать, не больше. Вот вы сами загадываете срок. А мы будем смотреть, что же у вас произойдет в жизни такого интересненького в ближайшее время. Так, поехали. Стучит, гремит, на пороге стоит. Вы на данный момент в каких энергиях находитесь, девочки? Ох ты, карта сила, мне нравится. И башня. Не очень. Ну, хотя, почему нет? И 9 жезлов. Ну, смотрите, здесь что-то у вас произошло. В недалеком прошлом какой-то произошел стресс, возможно, разрыв, возможно, уход с работы. И вот вы немножечко сейчас вот в таких вот энергиях 9 жезлов. Тяжело. Закрылись, ушли в себя. Возможно, кого-то не подпускаете в свою жизнь. Ну, вот такая у вас сейчас энергия. Все-таки по большей степени вы на сегодняшний день немного закрыты. Закрыты от людей, закрыты, ну, у вас какой-то ваш внутренний процесс на данный момент происходит. После какого-то такого резкого изменения, потому что карта сила и башня четко говорит о том, что что-то здесь такое произошло между у вас. Карта мага. Ну, для некоторых это было магическое воздействие. Для кого-то было еще, что тут у нас еще? 10 жезлов. Да, девочки, что-то как-то вы тяжеловато себя чувствуете по шкубкам на сегодняшний день. Как-то, знаете, какой-то надрыв у вас внутренний произошел. Вот как-то пусто в душе, не хватает чего-то у вас. С чем это все связано? С чем связано такое состояние? Дьявол, девчонки, ну тут у вас прям реально идет магическое воздействие на вас. Реально. Сила, маг и дьявол. Ну, на секундочку, очень серьезный такой момент. Советую вам или самой как-то помедитировать, прогнать это все дело, или что-то такое. Здесь на вас была атака, и серьезная атака магическая. Для многих здесь была серьезная атака магическая. Или же, девочки, какие-то такие серьезные манипуляции, зависимые отношения. Ну, для многих тут на вас была произведена какая-то атака. Так, мне это не нравится, девочки. Что такое еще? Рыцарь жезлов, солнце и туз пентаклей. Угу. Ну, могу сказать, что в ближайшее время вас немножко попустит, но сейчас, да, действительно депрессия, сейчас, да, действительно как-то ужасно, паршиво, душевное состояние отвратительное, мои хорошие. Собираемся и берем себя в руки. Все будет хорошо, однозначно все будет хорошо. Вот такая здесь история, мои хорошие. Что-то вы немножечко сейчас как-то... А что у вас с работой? Что у вас с работой сейчас? 9 кубков, перевернутая, 6. Может быть, кстати, у вас тут переживания по поводу работы. Что вы можете уйти или еще что-то такое. Может быть, такое переживание здесь и есть. Что можете уйти с работы. Или может быть, знаете, такое двойственное состояние. Уйти, остаться, вот какое-то такие переживания здесь по поводу работы у вас действительно присутствует. Или может больше здесь даже 4 мечей, это вынужденный уход, он перевернутый. Кто-то боится, что могут его уволить. И вот что-то такое у вас здесь связано. Такие у вас эмоции на сегодняшний день. Не самые лучшие, хочу сказать. Девочки, не переживайте. Негатив притягивает негатив. Я всегда об этом говорю. Поэтому не накручивайте себя. Все будет хорошо. Так, ладно, хорошо. Вот если вы себя сейчас, ваше состояние душевное узнали, добро пожаловать на расклад.
стучит, гремит, на пороге стоит. Так, поехали дальше. Ну и давайте посмотрим, что же к вам стучит. Это более такие далекие события. Я, допустим, загадываю через месяц, что стучит. Ну, допустим, в течение месяца, там, через месяц. В конце февраля, начало марта, что стучит? О, дьявол перевернутый, 8 кубков. И чего тут еще? И рыцарь жезлов, 8 монет, 2 мечей, король жезлов, 3 мечей перевернута и 2 кубков. Ну, смотрите, в конце месяца, что здесь к вам стучит, мои хорошие? Если сейчас, вот на данный момент, был дьявол в прямой позиции, то в конце месяца он уже у вас перевернутый. То есть с какими-то негативными своими программами, эмоциями, даже, возможно, воздействиями, вы в конце месяца прекрасно справитесь. Вот справитесь вы с этой какой-то своей депрессией, может, она и затянулась, но в конце месяца вы как бы расправите крылья и захотите жить, захотите двигаться. Неплохо, неплохо на самом деле. Дальше. Что еще могу сказать? Здесь у нас есть мужчина, король жезлов. На него же идет 3 мечей перевернута, рыцарь пентаклей и, девочки, 2 кубков. Есть здесь мужчина, который вас очень сильно интересует. Интересует мужчина какой-то, но у вас с этим человеком очень сложные отношения. Возможно, вы его к кому-то ревнуете. Может быть, в ваших отношениях есть кто-то, кто вмешивается в ваши отношения. Но 3 мечей – это всегда вмешательство, это всегда разбитое сердце. И 2 мечей здесь есть. Так вот, к концу месяца у вас с этим мужчиной более-менее наладятся отношения. Какие-то ваши сомнения, переживания переворачиваются, уходят. И, собственно, рыцарь пентаклей, 2 кубков говорит о том, что отношения начинают налаживаться. Вот прям налаживаться. Да, как-то, возможно, это только, вот знаете, на начальной степени, на начальной стадии вот это налаживание будет. То есть потихонечку, по чуть-чуть начнете общаться, начнете как-то проявляться. Но то, что мужчина в конце месяца, начало марта, конец февраля, вот примерно так, начнет делать шаги в вашу сторону и как-то начнет к вам проявляться, это точно. И вот ваши какие-то сомнения, ваши переживания начнут потихонечку отходить на задний план. Что еще у вас будет именно в конце месяца? Башня перевернутая, колесница и иерофант. И замечательно, девочки. Здесь вот изначально сейчас у вас вышла башня, правильно, энергетика? Так вот, конец месяца, колесница, иерофант и паш пентаклей. То есть вы, вот то разрушение, которое у вас сейчас, вот душевная нестабильность, душевный какой-то раздрай, к концу месяца вот это все уже отойдет. То есть вы будете так спокойненько здесь. Для кого-то здесь будет новая работа, вполне может быть. Для кого-то здесь будет какое-то новое предложение, возможно, сотрудничество. Но к концу месяца у вас открываются какие-то перспективы и в личной жизни, и в работе. Поэтому могу сказать, девчоночки, карты на самом деле очень хорошие. Поэтому в добрый час вам нужно двигаться. Неплохо. Стучит очень даже неплохо. Уйдут какие-то сомнения и переживания по поводу вот короля мечей, короля жезлов. И также здесь какое-то движение у вас. Хорошо. Стучит, гремит. Что же у нас гремит? Это более близкие такие. Ну, вот берем, если месяц, середина месяца. Что у вас будет в середине месяца, девочки? Что будет в середине месяца? Сейчас еще будет, девочки, расклад, ситуация по городам Украины. Гремит, девочки. Что у нас тут гремит? Ох ты, влюбленные. 6 мечей. Королева жезлов. Рыцарь мечей.
и 4 мечей. Девчонки, но если кто-то и 10 мечей, если кто-то вот на сегодняшний день переживал, что может уйти с работы, да, действительно, здесь кто-то может уйти с работы. Если у кого такой вопрос стоит. Или же, девочки, здесь, если это с отношениями проблема, то в середине месяца эта проблема вот прям станет очень такой, очень такой активной и явной, потому что здесь вот прям будете переживать и сомневаться, и действительно, здесь может быть уход. От чего здесь уход? От чего? Вот что-то вы для себя в середине месяца полностью закроете. Какой-то момент вы для себя полностью закроете. И причем здесь такая интересная карта. Здесь сначала карта выбора, стоит, не стоит, а потом вы решаетесь, принимаете такие активные действия и для себя или какого-то человека закрываете. Тут, кстати, король кубков переворачивается. Или вот что-то вы для себя полностью закроете в середине месяца. Да, это вам будет тяжело сделать, но вы тут выходите королева жезлов. То есть вы начинаете активно действовать и какую-то историю со своей жизни убираете полностью. Как бы это ни был этот мужчина. Здесь может быть конфликт, выяснение отношений с королем кубков перевернутым. Кстати, здесь мужчина может быть такой любитель выпить. Король кубков перевернутый часто бывает любитель выпить. И вот похоже на то, что вы с таким человеком можете все-таки поставить точку. И причем именно вы для себя решите, что все, харе, ставлю точку, давай, до свидания. Вот в середине месяца у вас это будет прям такое активное действие. Да, девчонки, реально, туз мечей, реально хлобысните вы тут хорошо, неплохо так. Вот на короля кубков идет карта маг перевернута, манипулятор. Девчонки, какого-то человека вы со своей жизни уберете навсегда в середине месяца. Вот уберете и перекреститесь. Слава Богу, что ты ушел, дорогой. Вот что-то здесь такое интересное очень будет. Солнце. 8. И, кстати, сделайте абсолютно правильно и 2 жезлов. Вот честно. Для кого-то это может быть конфликт, связанный с работой, и вот вы уже себе окончательно решите, что все, я решила, давай, до свидания, все. Для кого-то это может быть в личной жизни такой мужчина, но главное, что когда вы принимаете это решение, сразу солнце в прямой позиции, 8 мечей перевернута, то есть выход с этой сложившейся тяжелой ситуации, у вас как глаза откроются, вы скажете: Господи, да где ж мои глаза раньше были, почему я этого мужчину или там, человека этого терпела сколько, здесь похоже, что мужчина. И 2 жезлов, смотрите, вы двигаетесь дальше. То есть на самом деле, вроде бы как тут мечи, но это на самом деле вот к лучшему. Здесь еще карта помощи идет. Возможно, вам кто-то подскажет, кто-то поможет сделать правильное решение. Но то, что вы это решение примете абсолютно, да, это будет тяжело, но резко примите решение, это вот прям для вас к лучшему, прям к лучшему. И пойдете во что-то новое. Хорошо, что там у нас еще гремит, девочки, для вас? Что еще у вас ожидается в середине месяца? Что еще для вас ожидается в середине месяца? Что еще ожидается? Опять выход с 10 мечей, девчоночки. Смотрите, выход все-таки переворачивается. Депрессия. 5 монет перевернута. Смотрите, конец депрессии. Реально, конец депрессии, 2 кубков и 8 монет. Если у вас сейчас там явно показывали, у вас какие-то проблемы. У вас какая-то депрессия связана там то ли с человеком, то ли с финансами. И вот выход. Все-таки эта история, с которой вы распрощаетесь, она, видимо, для вас очень важная. И да, вы, наверное, понимаете, о чем я говорю. И вот вы, поставив точку в этой истории, о которой я сейчас вам говорю, вы выходите на новый уровень. То есть такое впечатление, что поставив точку, вы как освобождаетесь. У вас, знаете, как шансы какие-то открываются. Хорошо, неплохо, девочки. Негатив в середине месяца от вас отходит. Это замечательно.
Ну и давайте посмотрим, что же у вас на пороге стоит. Это то, что будет вот в ближайшие дни. Что же у вас на пороге стоит? То, что будет в ближайшие дни. День, два, вот, прям вот. Может даже и сегодня случиться. Что же у вас на пороге стоит? А ну-ка, что на пороге стоит? Опа! Рыцарь мечей перевернут. Паш мечей перевернутый. Маг, девочки. Восьмерка монет. И король пентаклей. И колесница. Угу. И паш пентаклей. Ну, тут смотрите, здесь может карта правосудия. Пятерочка, конфликтик у вас тут нарисовывается. Это жезлов. Ну, во-первых, давайте начнем с того, что здесь у нас есть мужчина, король пентаклей. Здесь будет какой-то мужчина, появится в вашей жизни. Да, на него, конечно, карта манипулятора падает, карта мага. Также это может мужчина довольно самостоятельный, который хорошо себя чувствует. Но здесь от этого мужчины то ли будет предложение какой-то поездки, колесница. Здесь что-то такое будет, то ли предложение, допустим, новой работы, еще чего-то. Но вот такое здесь предложение у вас поступит в ближайшее время к вам, девчонки. И вы как бы от этого довольно себя будете хорошо чувствовать. Здесь появится мужчина. С чем он вообще идет? Дайте понять, с чем этот мужчина к вам идет? Умеренность перевернутая, двоечка жезлов. Здесь действительно в ближайшие дни будет какое-то вам предложение от мужчины. Этот мужчина, он на самом деле вам, девочки, открывает какие-то дороги. Двойка жезлов. То есть туда вы будете выбирать, но я хочу сказать, если мужчина что-то вам предложит, задумайтесь, потому что, и вот самое интересное, здесь будет от мужчины какое-то предложение, но вы будете сомневаться. Девяточка мечей. Во-первых, вам будет страшно, вы будете переживать, а стоит ли, а может не стоит ли, а может ну его нафиг, и вот вы закрытая будете, вам решение будет тяжело решать, ну даваться, тяжело решаться. Рыцарь жезлов, туз пентаклей. Поэтому сразу говорю, то предложение, которое вам мужчина предложит, я не советую вам закрываться, не советую вам бояться. Ну вот, честно, вот бывает, девчоночки пишут, допустим, вот сидим дома, мужчин нет, никого нет, да, допустим. Да, вот он мне предлагает сходить с ним в кафе, там куда-то поехать, а я не знаю, а я боюсь, а может не получится. Я в таких случаях говорю, а что бояться? Что, говорю, очередь становится, сходите, посмотрите, попробуйте. Поговорите, а вдруг что-то и срастется. Потому что очень много девчонок просто сидят дома в своей зоне комфорта, никуда не вылазят. Даже если кто-то шанс дает какого-то мужчину, а я не знаю, а может не стоит, а вдруг у меня не получится. И сразу сами себе делают какие-то оп-оп, не получится, не стоит, не знаю, не могу, боюсь. И сами себе ставите вот такие вот преграды. Вот здесь тоже мужчина придет с каким-то предложением. И вы тоже вот тут похоже, что женщина скажет, я не знаю, мне страшно, а вдруг не получится. Я вам хочу сказать, лучше попробовать и не получится, чем не попробовать и потом сидеть и думать, а может надо было попробовать. Потому что если вы вдруг согласитесь на это предложение, рыцарь жезлов, туз пентаклей. Это как минимум вам принесет какую-то финансовую выгоду. Для некоторых здесь мужчина предложит вообще на свидание сходить, потому что туз пентаклей это как бы на будущее может быть и совместное какое-то проживание. Поэтому и это будет вот в ближайшие дни. То есть он сделает какое-то предложение, может что-то вам что-то предложит вам. А вы будете вот тут бояться, закрываться, сомневаться. Вы сначала попробуйте, а потом сомневайтесь. Шестерка монет, карта помощи. Туда же идет, в эту всю историю идет помощь, девочки. Этому человека к вам идет помощь. Поэтому я вам серьезно говорю, не сомневайтесь, пробуйте, пробуйте. Так, что еще у нас тут гремит, девчонки? На пороге стоит. Что еще у нас здесь такое на пороге интересное стоит?
Что у нас здесь еще такое интересное на пороге стоит? Что у нас еще такое интересное стоит на пороге? Король жезлов. Да вот он, зараза, который в конце месяца появится. То есть здесь, смотрите, это ваш какой-то пятерочка монет и рыцарь монет. Иерофант. Угу. Вот смотрите, два мужчины показали. Король пентаклей, двойка мечей. Король пентаклей, девочки, и король жезлов. Два мужчины показали. То есть у вас тут очень, в принципе, неплохо развиваются события. Неплохо развиваются события. Здесь есть шанс действительно на то, что в ближайшие дни здесь может и бывший какой-то появиться, может какой-то новый мужчина какое-то предложение сделать. Может это ваш мужчина, допустим, с кем вы живете, вам какое-то предложение сделать, а вы будете решать. Хотя это может и новый быть. Я хочу сказать, в ближайшее время вам предстоит общение с мужчинами. А что у вас в ближайшее время там на пороге еще? Десяточка кубков. Прекрасное времяпрепровождение, мои хорошие. Прекрасное времяпрепровождение. Возможно, какое-то тайное свидание, потому что Верховная Жрица и Королева Пентаклей. Здесь тоже такое может быть. Но даже если оно и будет, десяточка кубков говорит о том, что вы прекрасно проведете время. Так что вот так, девчоночки, неплохие на вас карты, но вот тут прям хочется вам совет вытянуть, потому что есть ощущение, что вы от каких-то своих шансов закрываетесь. Вот есть такое ощущение, что вы закрываетесь от каких-то своих шансов. Так, совет моим девочкам на вот это вот ближайшее время. Совет моим девочкам на ближайшее время. Четверочка кубков. Карта смерти. У вас сейчас трансформация. Карта мира и пятерочка жезлов. Умеренность. Вот смотрите, девчоночки, вот ваша депрессия. Вот она. Сижу, ничего не вижу, где-то там в облаках летаю, а здесь впереди возможности, на которые вы не обращаете внимания. Карта смерти. Сейчас на данный момент у вас идет трансформация, которая подходит к концу. Карта мира. Практически скоро у вас открываются какие-то возможности, открываются какие-то шансы, открывается путь, девочки. Поэтому я вам так скажу, не сидим без всяких депрессий. Встали, все будет хорошо, я самая лучшая, у меня все прекрасно, и я пошла. И да, девочки, рассматривайте все предложения, которые к вам поступают. И самое главное, не сидите в прошлом, особенно если в прошлом были какие-то неудачные отношения. Девчоночки, нахер откидываем и идем дальше. Вот тут серьезно вам говорю, не сидите в прошлом, не мечтайте о прошлом, смотрите в будущее. Возможно, в будущем здесь гораздо лучше и гораздо интереснее. Солнце, девочки, будущее у вас замечательное, а вы боитесь. Поэтому, смотрите, любим себя, я самая лучшая, самая прекрасная, у меня все будет хорошо. И смотрим в прошлое, в будущее, не в прошлое, девочки, в будущее. У вас реально карты неплохие. У вас этот месяц, во-первых, заканчивается какая-то ваша трансформация и заканчивается какая-то ваша вот депрессия. Она уходит в прошлое, вы о ней скоро не вспомните. И да, здесь будет появление прошлого какого-то мужчины и какой-то новый мужчина, возможно, с работы, возможно, откуда-то, сделает вам очень интересное предложение. Все, мои хорошие, такой получился расклад. Я вас всех очень сильно люблю. И сейчас будет расклад по городам Украины. Ситуация по городам Украины. И буду я сейчас позихать. Потому что, когда по городам Украины начинается, хоть я и бодрая, все замечательно, я постоянно хочу позихать. Энергия негативная, и поэтому такое состояние. Все, мои хорошие, я вас люблю. До новых встреч.